Или... Сейчас вот буквально вот минуту назад подошла, это была моя дочь, старшая, да. И предложила мне спеть несколько песен, да, это мне очень приятно. Потому что, честно сказать, понимаете, я наблюдал за ростом своих детей, и, понимаете, у меня не было вот какого-то вот такой уверенности, что они вот близко к сердцу воспринимают то, что я вот делаю, понимаете, как-то вот какие-то вот, или они очень сдержанно к этому относились, либо у них были какие-то другие интересы. Оказывается, я, возможно, ошибался, я не знаю, а может быть, с годами, так сказать, происходит, так сказать, да, наверное, с годами, да. Но все очень приятно, очень приятно. Так. Ну тогда вот заглавная песня. Жизнь просто грустно умя, недостойная твоей. А и вправду этот город Вавилон заманил меня мечты калачом, заманил меня в любви западню, приютил, набил салакой живот, приучил ругаться 7 раз на дню, приручил меня к разлуке. И вот 8-й причал, портовых задворках мрак. 8-й причал, преданный брат. 8-й причал в самой глубине. На 8-й причал не приходи ко мне. В порту серая грязная, мучная пыль горчит во рту. И праздновать, надо бы праздновать мечту, мечту, мечту. Но забытый имя, возраст, настрой здесь никто уже не спросит в упор. А и вправду этот лысый бугор был когда-то королевской горой, но до Бога не достанешь с горы. Здесь в огне рвали цепи племен, чьи дома красны, а крыши остры. Потому и этот герой Вавилон. Я не пес и не провидение, но прикованностью сил постиг цепью звонкой незаrodимых детей, цепью тяжкой из могилы дожди. Этой ветреной, слезливой дыре, не мне кажется, я даже скучал по нелепой каланче на горе. И, конечно, по тебе мой 8-й причал в портовых задворках мрак. 8-й причал, преданный брат. 8-й причал в самой глубине. На 8-й причал снова идет ко мне. Вода в порту серая, грязная, мучная.
заявлено. Гитара, сумрак колышет, милая мне пишет, и не пишет в своей простоте. Быть может, о жизни нашей мило знает одно, что море полное чаша, и каждый вечер кино. Откуда не знать далекой, что в траве была дыра, и утром под чайки клёкой на судно вползла хандра, висит раванта. Цепилась пером руля на горло, вяжется бантом, ноет сладчайшим дискантом, оконка прекрасна, родная земля. Тоскует по рыбьему брюху широкий рыбацкий нож, и почта ушла по звукам. На север, увы, не вернешь. Лишь как все чистит колонка, и сверху кричит «Медведь!» Но тоже хандро измота, готов завалиться в дрейф, а рыбу как ветром сдувал. А рыбы простыл и след на палубе, пляшут акулы, скукою сводит скулы, ни плана, ни пая, ни счастья жизни нет. Гитары свои в каюте старых друзей соберу и в дымно порвал уюте будем лечить хандру крепким и сладким чаем, трубкой с табаком мы до утра нескончаемым северным говорком, а утром знакома глотка всем протрубит добро, мы тра-ла-ла-ля, вытащим полный трав, навстречу ему со скрипом, трески стальных локтей, хандра заскользнет по сливам, и не всплывет уже. Соломьи. Осенняя, да. Так. Так, вот, так, что сейчас? Елка, да? Елка. По-моему, не в той тональности стоит. Елка стоит на полу, иголки теряет. Мама на кухне печет пирожки на пиво. Ветер стучится в окно и в трубе забывает. Пламя бушует в печи, игрушки
прощальные свечи на ветках. Будут куранты звонить, тишину разрывая. Папа возьмет меня за руку крепко-крепко. Скажет: послушай, сынок, Новый год наступает. Смотри, вот там зажглась зеленая звезда, на счастье на твое. А ну-ка прочь, беда, и пусть себе горит всегда. Елка стоит на полу и смолой истекает. Помнишь, как ты наряжал ее запах вдыхая? Заяц огромный тут серого волка пугает. Флаги морские по листу пускай отдыхают. И ты боишься мохнатого серого волка. И ничего, что еще ты в игрушки играешь. Крепко запомни, ведь это последняя елка. Ты уже взрослый, сынок, ты меня понимаешь. Смотри, вот там зажглась зеленая звезда, на счастье на твое. А ну-ка прочь, беда, и пусть горит всегда. Светлеет грусть, когда цветут цветы, когда брожу я многоцветным лугом, один с хорошим старым другом, который сам не терпит суеты. За нами шум и пыльные хвосты. Все леглось, одно осталось ясно, что мир устроен просто и прекрасно, что легче там, где поле и цветы. Остановившись в медленном пути, смотрю, как день, играя, расцветает, но даже здесь чего не хватает, не достает того, что не найти. Как не найти погаснувшей звезды, как никогда бродя цветущей степью меж белых листьев, и на белых степях мне не найти зеленые цветы. Спасибо, Катюша. Ну, теперь, наверное, не знаю даже, ну, допустим, вот такой. А рядом огни, ослепительно яркие, а рядом лучи, изумительный джаз, и кажется, жизнь раздавая подарки. Вот остановит свой выбор на нас, и я выхожу, раздвигая прохожих, под жаркий прицел вопрошающих глаз. И тут понимаю, о Боже, ведь я не умею играть на заказ. И все же мне тоже раздать на свой вкус такой золотой
сам себе подарил. До края полна моя старая шляпа, водой дождевой октябрь моралит, как будто на чай щедрой матой мне бросил последний рябиновый лист. И все же на судьбу нашлась сердобольная тетка и перекрестила меня, как в гробу, и сунула рубль на подметке. Я, впрочем, не прочь поискать компромисса с хорошенькой мисс и стаканом вина. Но полночь грядет, все давно разошлись, а шляпа водою до края полна. И я ухожу во мрак переулка, последней рулатой вдоль сумрачных стен. И вся моя боль в этих звуках, как делает каждый серьезный джазмен. И все же мне думает, что ноги мокры, и с дрожью не так попадая. Придется мне до весенней поры о зимней обувке мечтая. И все же мне думает, ах так на судьбу, что я не удел по заказу. За этот удел я вас славлю, руку она не собрала ни разу. Я вас славлю, руку она не собрала ни разу. Танкер Иванов? Если можно. А, наверное, можно. Никто не запрещал. У меня проблема со старыми песнями, потому что я их все-таки начинаю каким-то образом забывать. Вот как бы слова помню, а вдруг... Мы так помним, ну. А может тогда мне акапелла это сделать? Белым каштаном проливе, августе заправленный вином, сел на бокале, давай кружку пива, танкер Александр Иванов. Они сплошные суходрузы, Эй, молодца! сплошные суходрузы. Кричали, молодца! Увел. Я понял, я знаю, что не так. Не сбивай, Саша. Не сбивай, ты не знаешь слов. Вузы. Что? А может марафон тогда сразу? Куда? И зачем? За борт? Бросает. Марафон даже. По плану давай. Саша, Дороге! по списку, по списку. Слушай, друг, видимо, не подались. Так почему же времена? Точно знаешь, что нас не повезет. Посмотри вокруг, по-прежнему лучисто, чисто над тобой и мной сияет небосвод. Это все напрасные тревоги. Знали мы и худшие года. Лучше потанцуем на дороге, что ведет неведомо куда.
разлуки быстротечно, еще любовь длиннее жизни, но уже в плену фатальности одной. Радость и печаль соседствуют беспечно, вечной тенью и крылом счастья за спиной. Значит, мы пожертвуем немногим, потеряв при этом каблуки. Значит, потанцуем на будущим печаль вопреки. Спасибо. А вы знаете, вот такое возбуждение в зале, так сказать, как мне кажется, на слух. Вы знаете, меня немножко огорчает в том смысле, что я, наверное, стал писать хуже. Да. Потому что в первом отделении такого не было. Жил-был Марко и Кот. Так, я немножко не в той тональности помню. Мартико, он любил антрикот, но колбаской не брезговал чайной, не ловил мышей, его гнали за шею, но красив был чрезвычайно. Стежок вошел собака и ворочит из мрака, даст там жерти клок паршивой овца, а с него возьмешь лишь только то, что он наплакал, но никто не видел слез у подлеца. Он гулял и замерз на колени, на пост, к вам сидящему в кресле с газетой. В неге буря глаза согревает свой зад, кажется, вы им согреты. Молоко дает корова и тепло для крова, и супруги ради терпят старого козла. Попугай тут готов помочь хотя бы словом, а у этого все личные дела. Он из кухни пришел, там мышей, а не нашел, нет мышей, зато морда сметает. А на коленях у вас щурит наглый свой глаз, а вам кажется счастье в кармане. Где-то в теплых слоях атмосферы не тревожно, а зоновый слой. Представитель рептилиевой эры, чудо-ящер летает стрелой, ищет след его палеонтолог.
улучшаясь, вдыхает аромат земляничных поля. Чем живет и черта неплохая, не кусает за шеи земля, и когтей у него не найдете. Воплощенная предков мечта. Он без ноги родился в полете, обречен бесконечно летать. Потому и за миг до побудки, как бревно, лежа в истом дне, натощак даже с камнем в желудке, я вдруг ища летаю во сне, проснусь и ползу по старинке. Я такой же, как ты, крокодил, но порою так чешется спинка. Может, это предчувствие Кто не верит, он приходит, за его спиной легкий невод свой заводит с песней, что полна чудес, но прельщается на диво красотою рыбьих глаз, из сети его лениво ускользает всякий раз. Рыдаю в выступлении, кричу сильней тяни, но в сумрачном томлении плывут за днями дни. Что не вечер меня губит, я латаю его сети ничьи, и узором в них плетаю лучшие цветы мои. Я большая мастерица и затейница, увы. Он ерится и бронится, что опять полно травы. Ай, я бешусь от ревности, узри, кричу, узри. Но знаю, на поверхности лишь ил да пузыри. Что не вечер меня губит жадной нежности порыв, ведь всегда в немые губы он целует сонных рыб, а потом от счастья пляшет и поет о чудесах, в жирной слизи весь и давит с чешуей на усах. Ах, если б так же шибко был он счастлив наяву, когда в венке кувшинковом я перед ним всплыву. Что не вечер, сразу в заводе, где горит его костер, стаи трепетных мерзавок я загоняю с давних пор. Я уже почти не прячусь, лишь боюсь, который год он насытится удачей и однажды не придет. Но там огонь колышется, вот чудо есть чудес, из леса голос слышится, окажется с небес. Но вновь огонь не колышется, вот чудо из чудес, из леса голос слышится, окажется с небес. Вы знаете, я хочу сделать перебой ритма. Как раз прошло 30 минут второго отделения. И спеть, предложить вашему вниманию совершенно иную композицию, скажем так, совершенно иной формы.
это стихотворно-музыкальная такая будет композиция. Я давно подкрадывался к этой теме. Я понимал, что простой одной песенкой мне не обойтись, чтобы вот выразить то, что я хочу. И здесь надо сочетать. Это прилично по времени. Это 15 минут. Но, понимаете, 15 минут не надо хлопать, понимаете, это тоже. Потерпим. Если все хорошо пройдет, я вас поблагодарю за терпение. Одним словом, это давнишнее, я реализовал свою давнишнюю, так сказать, мечту, не знаю в какой степени, но вот мечту написать нечто в памяти Александра Грина. Вот. Я долго мучился, сначала с мелодией, потом, ну, в общем, это все это я опускаю, в общем, вот что в итоге получилось. Сейчас я, наверное, чуть повыше. Итак, называется это, там три части, таких ярко выраженных. Вот. Первая часть называется «Маяк», вторая часть называется «Следы на песке», четвертая часть называется «Аллея». А третья? А третья? Ой, третья. Что-то это. Четвертая? Занесло. Так. Ну ладно. Может быть, не позволяет? Да нет, не уверен. Так, ладно. Никто не ведает, что чувствует маяк, когда в его виду нелепо, безрассудно, не думая зачем, не понимая как, на камне острое слепое правит судно. Сам по себе он только каланча, он истукан с горящими очами, лишь моряку он светоч и свеча бессонных вахт туманными ночами, а в море жизни нет надежных лоций. Я тоже греб сомнений поперек, на вспышки ярости, на выбросы эмоций светил земных. Ну, и каков итог? Играет цепь, четырехлапый якорь вцепился в грунт, мне скажут, повезло, монета брошена, но выглядит двояко, поверхность стертая, во благо ли, во зло, не разобрать. К тому же тьма кромешна, а рядом риф, и он не спит, конечно. В этом дальнем углу, позабытом слегка, там, где смотрит во мглу желтый глаз маяка, где хоронит материк острых скал частокол, мой измученный брик стал на вечный прикол. Нет, не был он мятежен, и не славы ускал, а безнадежно нежен, только счастья искал. После бурь и пожаров крови коплю счастья из моря любви. В сквозных аллеях вдоль реки под вечер ветрен, но странно. Сегодня жанру вопреки мой голос спорит с океаном, а волны публики так рьяно к ногам выносят медяки. О, если б знал я, сынок, как будет путь одинок, я б поклялся, я б смог не ступать за порог, и, поверь, я сдержал бы зарок. Но если рожден на берегах океана, знай, что окажутся вдруг близкими.
сеть неверия и лжи. Слетит, как буря паутинка, продлится лунная тропинка за рубежи, за миражи, туда, где сонные кометы, судов далекий силуэт, скользят и в белая одета, за ними женщина бежит. Ветром гонимая, неутомимая, в штормы цунами с лицами именами, вечно иными, и я знаю ее. Я знаю ее. Там, где волна уже длинна, а лодки встречные все реже, где, расступаясь берега, уже зовутся побережьем, к ним, не оставившим надежды, она стремит свои бега. Как я был счастлив, сынок, видеть следы ее ног, не дышать на песок, в мыслях гладить траву, и ни слова то наяву. Были моя и далекие страны с вечной наживой крови, клятвы и страсти, обид, обман. Не было только любви. Она исчезла, и была одна надежда лишь на Бога. Однажды, перейдя дорогу, потом и мать твоя ушла. Теперь и ты, мой сын, иди. В миру за злато рущим жилы любви ищи, любовь найди. Ее-то мне и не хватило. Все это было так давно, и на другом краю планеты, что здесь от моего сюжета почтенной публике смешно. Ведь кто клянется днем прошедшим, того считал сумасшедшим. Но в шляпу падают монеты, а в баре сносное вино. Где ты, любимая, неуловимая, в моей печали имен и лиц не надо, в ней лучшая награда, след на песке. Твой след на песке. Если стать на малу, молча слушая мглу, можно издалека слышать песнь старика. На прибрежном песке он все ищет следы, напевает в тоске. Где же ты? Где же ты? Нет. Не был он мятежен, и несчастья, и славы ускал. А безнадежно нет.
моря любви. Я шел по аллее, мне было 17, мне грезился путь моряка, но я уже знал, что могу сомневаться, и грудь заливала тоска. Я шел и рыдал, и чем дальше, тем злее пространство кромсала рука, а друг мой стоял в изголовье аллеи и пальцем крутил у виска. Он только что глухо, как будто сквозь двери под лампой в 15 свечей сказал, что подруга, которой я верил, не стоит бессонных ночей, ни радостных утр, ни блистательных полдней, ни томных степных вечеров, чьих звезд перламутр все никак не наполнит тенистые бездны дворов. Я шел и кричал, и терзался вопросом, как этот восторженный хам, чью руку с плеча я решительно сбросил, меня приохотил к стихам. Всего только слово и дружеской длани пожатия один на один, как всего только фраза и дружеской длани касания один на один, как рухнуло разом мое мироздание, и я среди пыльных руин. Нет, он не был груб, и он не истину мерил набором метафор и рифм, но юный Колумб, я ему не поверил, и судно направил на риф. Я шел, и прямая, как правда, аллея, как прежде, вела меня, но я шел, понимая, что грудь раздирает проросшее злое зерно. Я чуял, как властно и как безвозвратно оно изменяет меня, что я беззаботный в аллее субботней останусь, а выйду не я, и весь этот мир, потерпевший крушенье, поднимет другой человек, спокойный, уверенный, но искушение любви не прошедший вовек. Я шел, и все выше, над кронами вишен, звезда восходила к звезде. Я шел, и я выше, как будто бы выжил в тяжелой внезапной беде, но робок и горд, ждать ее оправданий не смел, и мечтою гоним уехал на год, чтобы потом при свидании понять, что я не был любим. Как год без ответа я прожил, лелея тоску и надежду в груди. Я мысленно в эту ночную аллею по множеству раз приходил, там греб и копал, и хватался руками за каждый похожий предмет, и всюду искал тот единственный камень, на коем и держится свет. Наверное, в те дни, пусть слегка запоздало, окончилось детство, и все ж житейский гранит не однажды шатала слепая стихийная дрожь, и гас мой очаг, и пылился годами, и падали стены, и вновь я клал в основание единственный камень, тот самый, который любовь. Светло и ужасно, томясь и жалея, хандря, изнавая восторг, я прожил и ясно увидел аллею, как всей моей жизни исток, где у изголовья нетленное детство и та же без тления любовь. И друг, что в наследство оставил сомнения и трепет обыденных слов. Спасибо. Вот, спасибо за терпение. Спасибо. Дело в том, что... Как раз 15 минут. Дело в том, что подобные явления, ну, подобные композиции теперь будут встречаться больше. Сейчас появилась необходимость высказываться людям, так сказать, и музыкально, и чисто, так сказать, вербально, так сказать, поэтически одновременно. И вот такие композиции в дальнейшем, наверное, будут иметь место. Я уже об этом знаю, я слышал кое-что из этого. Вот. Ну, осталось совсем немножко времени.
Шары. Час далекий от рассвета, когда птицы крепко спят, а летают только дети и счастливые поля. Час нечаянных находок, в ночь загаданных утрат, в центре города и года два беспутных пешехода заблудились до утра по всей округе. В окнах свет погашен, но нам не страшен наш неблизкий путь. Давай покружим, свой маршрут нарушим. Давай еще свернем куда-нибудь. Как чудесно в переулках от качания панелей музыкальные шкатулки незакрюченных дверей. И как трепетны во мраке и внимают, не дыша, одинокие собаки, заплутавшие гуляки и ночные сторожа по всей округе. Мирно спят супруги, их сны упругие, синие шары. А мы все кружим, в эту ночь мы дружим. Давай еще покружим до зари. Одинок на театральной шпилер бронзовый срок, как намек официальный на коварство и любовь. Нашей встречи попечален, как примерный семьянин. Он, конечно, гениален, но немного театрален. Этот важный господин, ах, милый классик, да, немного поздно смотреть на звезды, сном не дорожа. Но как же ясен этот путь во мраке, где лишь собаки, мы и сторожа. Спасибо. Вот я сейчас... Ты молодец. Дым в трубу. Что? По каштановой аллее. Каштановый аллей. Ладно, это пока не возможно. Я хочу спеть одну песенку, которую я не спел в первом отделении, на стихи Александра Яшина. И об этом напомнила мне моя сестра, которая тоже в институте в первом ряду. Большое спасибо. Яшин, Александр Яшин, поэт северный, вологодский, как бы учитель Николая Рубцова. Вот, учитель Николая Рубцова. И ну так по жизни получилось. Он был такой вот не громко звучащий, из негромко звучащих поэтов. Вот, и может быть даже Рубцов, я так думаю, конечно, превзошел своего учителя в мастерстве и в известности, и в славе, скажем так, вот. Но это, так сказать, не умаляет его достоинств. Вот одно из его стихотворений, он воевал в той войне, естественно, понятно, Великой Отечественной. Вот. И вот воспоминания об этом стихотворении 1958 года. Я встретил женщину, была она почти стара и так измождена.
что я стоял смеен и поражен. Ведь